О себе. Я покинул дом когда-то, позвала дорога вдаль. Немала была утрата, но светла была печаль, и годами с грустью нежной, меж иных любых тревог, угол отчий, мир мой прежний, я в душе моей берег. Да и не было помехи взять и вспомнить наугад старый лес, куда в орехи я ходил с толпой ребят. Лес ни пулей, ни осколком, ни пораненный ничуть, ни порубленный без толку, беспорядку как-нибудь, ни корчеванный фугасом, ни поваленный огнем, хламом гильз, жестянок, касок, не заваленный кругом, блиндажами не изрытый, не обкуренный зимой, ни своими не обжитый, ни чужими под землей. Милый лес, где я мальчонкой плел из веток шалаши, где однажды я теленка, сбившись с ног, искал в глуши. Полдень раннего июня был в лесу, и каждый лист, полный, радостный и юный, был горяч, но свеж и чист, лист к листу. Листом прикрытый, в заборе лиственном густом, пересчитанный, промытый, первым залито дождем, и в глуши родной, ветвистой. И в тиши дневной, лесной, молодой, густой, смолистый, золотой держался зной, и в спокойной чаще хвойной у земли мешался он с муравьиным духом винным и пьянил, склоняя в сон. И в истоме птицы смолкли, светлой каплею смола по коре нагретой елки, как слеза во сне, текла. Мать земля моя родная, сторона моя лесная, край недавних детских лет, отчий край, ты есть или нет? Детство день, до гроба милый, детство сон, что сердцу свят. Как легко все это было взять и вспомнить год назад, вспомнить разом, что придется сонный полдень над водой, двор, рик, стежку до колодца, где песочек золотой, книгу, читанную в поле, кнут, свисающий с плеча, лед на речке, глобус в школе у Ивана Ильича. Да и не было запрета, проездной купив билет, вдруг туда приехать летом, где ты не был 10 лет, чтобы с лаской, хоть не детской, вновь обнять старуху-мать. Не под проволокой немецкой нужно было проползать, чтоб со взрослой грустью сладкой праздник встречи пережить, ни украдкой, ни с оглядкой по родным лесам кружить, чтоб с сердечным разговором земляками встретить день, не нужда была, как вору, под стеною прятать тень. Мать земля моя родная, сторона моя лесная, край, страдающий в плену, я приду, лишь дня не знаю, но приду, тебя верну. Не звериным робким следом я приду, твой кровный сын, вместе с нашою победой я иду. И не один этот час, не за горою для меня и для тебя, а читатель той порою скажет, где же про героя, это больше про себя. Про себя упрек уместный, может быть, меня пресек, но давайте скажем честно. Что ж, а я не человек, спорить здесь нужды не вижу, сознавайся в чем в другом. Я ограблен и унижен, как и ты одним врагом. Я дрожу от боли острой, злобы горькой и святой. Мать,
отец, родные сестры у меня за той чертой. Я стонать от боли вправе и кричать с тоски клятой то, что я всем сердцем славил и любил за той чертой, друг мой. Так же нелегко мне, как тебе с глухой бедой то, что я хранил и помнил, чем я жил, за той, за неписанной границей поперек страны самой, что горит, горит в зарницах вспышек летом и зимой. Я скажу тебе, не скрою в этой книге там ли, сям, то, что, молвить бы герою, говорю я лично сам. Я за все кругом в ответе, и заметь, коль не заметил, что и Теркин, мой герой, за меня гласит порой. Он земляк мой и, быть может, хоть немало не поэт, все же как-нибудь похоже размышлял, а нет, ну нет, Теркин дальше, автор вслед. Бой в болоте. Бой безвестный, о котором речь сегодня поведем, был, прошел, забылся скоро, да и вспомнят ли о нем. Бой в лесу, в кустах, в болоте, где война стелила путь, где вода была пехоте, по колено, грязь по грудь, где брели бойцы понуро, и, скользнув с бревна в ночи, артиллерия тонула, увязали тягачи. Этот бой в болоте диком на втором году войны не за город шел великий, что один у всей страны, не за гордую твердыню, что у матушки реки, а за некий, скажем ныне, населенный пункт Барки. Он стоял за тем болотом у конца лесной тропы, в нем осталось ровным щум обгорелых три трубы. Там с открытых и закрытых огневых, кому забыть, было бито, и, казалось, что там бить? Там в щебенку каждый камень, в щепки каждое бревно, называлось там барками место черное одно. А в окружку мох, болото, край от мира в стороне, и подумать вдруг, что кто-то здесь родился, жил, работал, кто сегодня на войне. Где ты, мальчик босый, деревенский пастушок, что по этим дымным росам, что по этим кочкам шел? Бился ли ты в горах Кавказа или пал за Сталинград, мой земляк, ровесник, брат, верный долгу и приказу, русский труженик, солдат? Или, может, в этих дымах, что уже недалеки, видишь нынче свой родимый угол дедовский, Барки? И у той черты недальной, у земли многострадальной, что была к тебе добра, влился голос твой в печальный и протяжный стон. Ура! Как в бою удачи мало и дела нехороши, виноватого бывало, там попробуй поищи. Артиллерия толкова говорит, она права. Вся беда, что танки снова в лес свернули под дрова. А еще сложнее счеты. Чуть танкиста повстречал, подвела опять пехота, залегла, пропал запал. А пехота нехвастлива, без отрыва от земли, лишь махнет рукой лениво. Точно, танки подвели. Так идет оно по кругу, и ругают все друг друга, лишь в согласии все подряд авиацию бронят. Все хорошие ребята, как посмотришь, красота, и ничуть не виноваты, и деревня не взята, и противник по болоту, по траншейкам торфяным,
садит вновь из минометов. Что ты хочешь, делай с ним. Адреса разведал точно, шлет посылки спешной почтой, и лежишь ты, адресат, изнывая, ждешь за кочкой, скоро ли мина влепит в зад. Перемокшая пехота в полный смак клянет болото, не мечтает о другом, хоть бы смерть, да на сухом. Кто-нибудь еще расскажет, как лежали там в тоске третьи сутки, кукиш кажет, в животе кишка кишке. Посыпает дождик редкий, кашель злой терзает грудь. Ни клочка родной газетки козью ножку завернуть, и ни спичек, ни махорки, все раскисло от воды. Согласись, Василий Теркин, хуже нет уже беды. Тот лежит у края лужи, усмехнулся. Нет, друзья, остократ бывает хуже, это точно. Знаю я, где уж хуже, а не спорьте. Кто не хочет, тот не верь. Я сказал, бывает на курорте, мы находимся теперь. И глядит шутник великий на людей со стороны, губы-то то ли от черники, то ли от холода черны. Говорит, в своем болоте ты находишься сейчас, ты в цепи, во взводе, в роте, ты имеешь связь и часть. Даже сетовать неловко при такой чудак судьбе. У тебя в руках винтовка, две гранаты при тебе, у тебя в тылуль, на фланге, сам не знаешь, как силен. Бронебойки, пушки, танки, ты, брат, это батальон, полк, дивизия, а хочешь фронт, Россия? Наконец, я скажу тебе короче и понятней, ты, боец, ты в строю, прошу усвоить, а быть может год назад. Ты бы здесь изведал воин то, что наш изведал брат. Ноги б с горя не носили, где свои, где чьи края, где тот фронт и где Россия, по какой рубеж своя. И однажды ночью поздно, от деревни в стороне, укрывался б ты в колхозной, например, сенной копне. Тут озноб, вдымая в душу, долго выгнувшись дугой, смертный свист скатился в уши, ближе, ниже, суше, глуше, и разрыв за ним другой. Ну, накрыл, не даст дослушать человека он такой, и за каждым тем разрывом на примолкнувших ребят рваный лист. Кружась лениво, ветки сбитые летят, тянет всех, зовет куда-то, уходи, беда, вот-вот. Только Теркин, брось, ребята, говорю, не попадет. Сам сидит, как будто в кресле, всех страхует от огня. Ну, а если? А уж и если. Получи тогда с меня. Слушай лучше, я серьезно рассуждаю о войне. Вот бежишь ты в той бесхозной, в поле брошенной копне. Немец где? До ближней хаты, полверсты, ни дать ни взять. И приходят два солдата в поле сена навязать. Из копнушки вяжут сено той, где ты нашел приют, уминают под колено и поют. И что ж поют? Хлопцы, верьте мне, не верьте, только врать не стал бы я. А поют худые черти, сам слыхал, Москва моя. Тут состроил Теркин рожу и привстал, держась за пень, и запел весьма похоже, как бы немец мог запеть. До того тянул он криво и смотрел при этом он так чванливо, так тоскливо,
так чудно. Печенки вон, вот и смех тебе. Однако, услыхал бы ты тогда эту песню, ты б заплакал от печали и стыда, и смеешься ты сегодня, потому что, знай, боец этой песни прошлогодней, нынче немец не певец. Не певец-то, это верно, это ясно, час не тот. А деревню-то примерно вот берем, не отдает. И с тоскою бесконечной, что, быть может, годы берег, кто-то так чисто сердечно, глубоко, как мех кузнечный, вдруг вздохнул. Ого, сынок! Подивился Теркин вздоху, посмотрел, ну, сказал, и такой ребячий хохот всех опять в работу взял. Ах ты, Теркин, ну и малый, и в кого ты удался, только мать, наверное, знала, я от тетки родился. Теркин, теткин, елки-палки, сыпь еще на зло врагу, не могу, таланта жалко, да бомбежки берегу, получай тогда на выбор, что умею, про запас. И за то тебе спасибо, на здоровье, в добрый час. Заключить теперь нельзя ли? Что, мол, горе, не беда? Что ребята встали, взяли деревушку без труда? Что с удачей постоянной? Теркин подвиг совершил русской ложкой деревянной. 8 фрицев уложил. Нет, товарищ, скажем прямо, был он долог до тоски, летний бой за этот самый населенный пункт Барки. Много дней прошло суровых, горьких, списанных в расход. Но позвольте, скажут снова, так о чем тут речь идет? Речь идет о том болоте, где война стелила путь, где вода была пехоте по колено, грязь по грудь, где в трясине, в ржавой каше, безответно, в счет, не в счет, шли, ползли, лежали наши днем и ночью напролет, где подарком из подарков, как труды невелики, ни Ростов им был, ни Харьков, населенный пункт Барки. И в глуши, в бою безвестном, сосняке, в кустах сырых, смертью праведной и честной пали многие из них. Пусть тот бой не упомянут в списке славы золотой, день придет, еще повстанут люди в памяти живой, и в одной бессмертной книге будут все навек равны, кто за город пал великий, что один у всей страны, кто за гордую твердыню, что у Волги, у реки, кто за тот забытый ныне населенный пункт Барки. И Россия, мать родная, почесть всем отдаст сполна. Бой иной, пора иная, жизнь одна и смерть одна. О любви. Всех, кого взяла война, каждого солдата проводила хоть одна женщина когда-то, не подарок, так белье собрала, быть может, и что дольше без нее, то оно дороже. И дороже этот час, памятный особый взгляд последний этих глаз, что забудь, попробуй, обойдись в пути большом, глупой славы ради, без любви, что видел в нем. В том прощальном взгляде он у каждого из нас самый сокровенный и бесценный наш запас, неприкосновенный. Он про всякий час, друзья, бережно хранится, и с товарищем нельзя этим поделиться. Потому он мой, он весь мой, святой и скромный, у тебя он тоже есть. Ты подумай,
Вспомни всех, кого взяла война, каждого солдата. Проводила хоть одна женщина когда-то. И приходится сказать, что из всех тех женщин, как всегда, родную мать вспоминают меньше. И не принято родной сетовать напрасно, в срок иной, в любви иной. Мать сама была женой с тем же правом властным. Да, друзья, любовь жены, кто не знал, проверьте, на войне сильнее войны и, быть может, смерти. Ты ей только не перечь той любви, что вправе ободрить, предостеречь, осудить, прославить. Вновь достань листок письма, перечти сначала. Пусть в землянке полутьма, ну-ка, где она сама то письмо писала, при каком на этот раз примостилась свете, то ли спала в этот час, то ли мешали дети, то ли болела голова, тяжко, не впервые, от того, брат, что дрова не горят сырые. Впряжена в тот воз одна, разве не устанет? Да зачем тебе жена жаловаться станет? Жены думают, любя, что иное слово все ж скорее найдут тебя на войне живого. Нынче жены все добры, беззаветны вдосталь, даже те, что до поры были ведьмы просто. Смех не смех. Случилось мне с женами встречаться, от которых на войне только и спасаться. Чем томиться день за днем с той женою крошкой? Лучше ползать под огнем или под бомбежкой? Лучше пять пройти атак, ждать шестую в сутки. Впрочем, это только так, только ради шутки. Нет, друзья, любовь жены сотню раз проверьте. На войне сильнее войны и, быть может, смерти. И одно сказать о ней вы бы могли вначале, что короче, что длинней та любовь. Война ли? Но бестрепетно в лицо, глядя всякой правде, я замолвил бы словцо за любовь. Представьте, как война на жизнь не шла, сколько ни пахала, но любовь пережила срок ее немалый. И недаром нету, друг, письмеца дороже, что из тех далеких рук, дорогих усталых рук, в трещинках по коже. И не зря взываю я к женам настоящим. Жены, милые друзья, вы пишите чаще, не ленитесь к письмецу приписать, что надо, генералу ли, бойцу. Это как награда. Нет, товарищ, не забудь, на войне жестокой у войны короткий путь, у любви далекий, и ее большому дню сроки близки ныне. А к чему я речь клоню? Вот к чему, родные. Всех, кого взяла война, каждого солдата проводила хоть одна женщина когда-то, но хотя и жалко мне, сам помочь не в силе, что остался в стороне Теркин, Теркин мой Василий. Не случилось никого проводить в дорогу. Полюбите вы его, девушки, ей-богу, любят летчиков у нас, конники в почете. Обратитесь, просим вас, к матушке пехоте. Полюбите молодца, сердце подарите до победного конца, верно полюбите, пусть тот конник на коне, летчик в самолете, и, однако, на войне первый ряд пехоте, пусть танкист красив собой и горяч в работе, а ведешь машину в бой, поклонись пехоте. Пусть форсист, артиллерист,
в боевом расчете отстрелялся. Не гордись, дело суть в пехоте, обойдите всех подряд, лучше не найдете. Обратите нежный взгляд девушки к пехоте. Отдых Теркина. На войне, в пути, в теплушке, в тесноте любой избушки, в блиндаже или погребушке, там, где случай приведет, лучше нет, как без хлопот, без перины, без подушки, примостясь кое-как друг к дружке, отдохнуть минут 600. Даже больше б не мешало, но солдату на войне срок такой для сна, пожалуй, можно видеть лишь во сне. И представь, что вдруг, покинув в некий час передний край, ты с попутной машиной попадаешь прямо в рай. Мы здесь вовсе не желаем шуткой той блеснуть спроста, что, мол, рай с передним краем – это смежные места. Рай по правде – дом, крылечко, веник, ноги обметай, дальше горница и печка – все, что надо, чем не рай. Вот и в книге ты отмечен, раздевайся, проходи, и плечми у теплой печки на свободе поведи. Осмотрись вокруг детально, вот в ряду твоя кровать, и учти, что это спальня, то есть место специально для того, чтоб только спать. Спать, солдат, весь срок недельный, самолично, безраздельно занимать кровать свою, спать в сухом тепле постельном, спать в одном белье нательном, как положено в раю, и по строгому приказу, коль тебе здесь быть пришлось, ты помимо сна обязан пищу в день 4 раза принимать. Но как? Вопрос. Всех привычек перемена поначалу тяжела. Есть в раю нельзя с колена, можно только со стола. И никто в раю не может бегать к кухне с котелком, и нельзя сидеть в одеже и корежить хлеб штыком. И такая установка строго-настрого дана, что у ног твоих винтовка находиться не должна. И в ущерб своей привычке ты не можешь за столом утереться рукавичкой или так вот рукавом. И когда покончишь с пищей, не забудь еще, солдат, что в раю за голенище ложку прятать не велят. Все такие поговорки, разобрав, поняв путем, приняв в счет Василий Теркин и решил, не пропадем. Вот обед, прошел и ужин. Как вам нравится у нас? Ничего, немножко б хуже. То и было б в самый раз. Покурил, вздохнул и на бок. Как-то странно голове, простыня. Пускай одна бы, нет, так намол, сразу две. Чистота. Озноб по коже, и неловко, что здоров, а по крайности похоже, будто в госпитале вновь. Бережет плечо в кровати, головой не повернет, вот и девушка в халате совершает свой обход. Двое справа, трое слева, к ней разведчиков тотчас, а она, как королева, мол, одна, а сколько вас? Теркин смотрит сквозь ресницы. О какой там речь красе, хороша, как говорится, в прифронтовой полосе, хороша, при смутном свете, дорога, как нет другой, и, видать, ребята эти отдохнули день-другой. Сон забвенья на пороге, ровно, сладко дышит грудь, ах! Как холодно в дороге, у объезда где-нибудь.
как прохватывает ветер, как луна теплом бедна. Ах, как трудно все на свете, служба, жизнь, зима, война. Как тоскует о постели на войне солдат живой, что ж не спится в самом деле, не укрыться ли с головой? Полчаса и час проходит сбоку на бок, навзничь, ниц, хоть убейся, не выходит, все храпят, а ты казнись, то ли жарко, то ли зябко, не понять, а сна все нет. Да надень ты, парень, шапку, вдруг дают ему совет, разъясняют, ты не первый, ни второй страдаешь тут. Поначалу наши нервы спать без шапки не дают. И едва надел родимый головной убор солдат, боевой, пропахший дымом и землей. Как говорят, тот, обношенный на славу, под дождем и под огнем, что еще колючкой ржавой, как-то прорван был на нем тот, в котором жизнь проводишь, не снимая, так хорош, и когда ко сну отходишь, и когда на смерть идешь, видит, нет, не зря послушал тех, что знали, в чем резон, как-то вдруг согрелись уши, как-то стало мягче, груши и всего свернула в сон, и проснулся он до срока, с чувством редкостным, точь в точь, словно где-нибудь далеко побывал за эту ночь, словно выкупался где-то, где хоть вновь туда вернись. Не зима была, а лето, не война, а просто жизнь. И с одной ногой обутой, шапку снять забыв свою, на исходе первых суток он задумался в раю. Хорошо, хороши харчи и хата, осуждать не станем зря. Только, знаете, война-то не закончена, друзья. Посудите сами, братцы, кто бы чудней придумать мог раздеваться, разуваться на такой короткий срок. Тут обвыкнешь, сразу крышка, чуть покинешь этот рай, лучше, скажем, передышка, больше время не теряй. Закусил, собрался, вышел, дело было на мази, грузовик идет, заслышал, голосует, подвези. И четыре пуда грузу, добавляя по пути, через борт ввалился в кузов, постучал, давай, крути. Ехал, близко ли, далеко, кому надо, вымеряй, только рай, прощай до срока, и опять передний край. Соскочил у поворота, глядь, и дома, у огня. Ну, рассказывайте, что тут, как тут, хлопцы без меня, сам рассказывай. Кому же неохота знать тот час, как там, что в раю у вас? Хорошо, немножко б хуже, верно, было б в самый раз. Хорошо поспал, богато, осуждать не станем зря. Только, знаете, война-то не закончена, друзья. Так дойдем до той границы, по Варшавскому шоссе, вот тогда, как говорится, отдохнем, и то не все. А пока в пути, в теплушке, в тесноте любой избушки, в блиндаже или погребушке, где нам случай приведет, лучше нет, как без хлопот, без перины, без подушки, примостясь плотней друг к дружке, отдохнуть. А там вперед, в наступление. Столько жили в обороне, что уже с передовой сами шли. Бывало, кони, как в селе на водопой, и на весь тот лес обжитый, и на весь передний край.
у землянок домовитый раздавался пёсий лай, и прижившийся на диво петушок. Была пора, по утрам будил комдива, как хозяина двора, и во славу зимних будин в бане пару не жалей, секлись вениками люди вязки собственной своей. На войне, как на привале, отдыхали про запас, жили, терки начитали, на досуге вдруг приказ, вдруг приказ, конец стоянки, и уже где-то далеки опустевшие землянки, сиротливые дымки, и уже обыкновенно то, что минул целый год, точно день. Вот так, наверное, и война, и все пройдет. И солдат мой поседелый, коль останется живой, вспомнит. То-то было дело, как сражались под Москвой, и с печалью горделивой он начнет в кругу внучат свой рассказ неторопливый, если слушать захотят. Трудно знать, со стариками не всегда мы так добры. Там посмотрим, а покамест далеко до той поры. Бой в разгаре, дымкой синий, серый снег заволокло, и в цепи идет Василий, под огнем идет в село, и до отчего порога, до родимого села, через то село дорога не иначе пролегла. Что поделаешь иному, и еще кружнее путь, и идет иное до дому, то ли степью незнакомой, то ли горами где-нибудь. Низко смерть над шапкой свищет, хоть кого согнет в дугу. Цепь идет, как будто ищет что-то в поле, на снегу. И бойцам, что помоложе, что впервые так идут, в этот час всего дороже знать одно, что Теркин тут. Хорошо, хотя ознобцем принимает под огнем, не последним самым хлопцем показать себя при нем толку нет, что в миг тоскливый, как снаряд, берет разбег, Теркин также ждет разрыва, камнем кинувшись на снег. Что над страхом меньше власти у того в бою подчас, кто судьбу свою и счастье испытал уже не раз? Что, быть может, эта сила уцелевшим из огня человека выносила до сегодняшнего дня? До вот этой борозденки, где лежит, вобрав живот, он, обшитый кожей тонкой, человек, лежит и ждет. Где-то там, за полем бранным, думу думает свою тот, по чьим часам карманным все часы идут в бою, и за всей вокруг пальбою, за разрывами в дыму он следит, владыка боя, и решает, что к чему. Где-то там, в песчаной круче, в блиндаже сухом, сыпучем, глядя в карту, генерал те часы свои достал, хлопнул крышкой, точно дверкой, поднял шапку, вытер пот и дождался, слышит Теркин: «Взвод! За родину! Вперед!» И хотя слова он эти, клич у смерти на краю, сотни раз читал в газете и не раз слыхал в бою, в душу вновь они вступали с одинаковою той властью правды и печали, сладкой горечи святой, с той силой неизменной, что людей в огонь ведет, что за все ответ священный на себя уже берет. Взвод, за родину вперед! Лейтенант щеголеватый, конник, спешенный в боях, помальчищащий, усатый, весельчак, плесун казак первым стал, стреляя сходу, побежал вперед со взводом, обходя село с задов, и пролег уже далеко след его в снегу, глубоком, дальше всех.
цепи следов. Вот уже у крайней хаты поднял он ладоньку сам. «Молодцы! Вперед, ребята!» Крикнул так молодцевато, словно был Чапаев сам. Только вдруг вперед подался, оступился на бегу, четкий след его прервался на снегу. И нырнул он в снег, как в воду, как мальчонка с лодки в вир, и пошло в цепи по взводу: «Ранен, ранен, командир!» Подбежали, и тогда-то с тем и будет не забыт, он привстал: «Вперед, ребята, я не ранен, я убит. Край села, сады, задворки, в двух шагах, в руках. Вот-вот и увидел, понял Теркин, что вести его черед. Взвод за родину вперед!» И доверчиво по знаку, за товарищем спеша, с места бросились в атаку 40 душ, одна душа. Если есть в бою удача, то в исходе все подряд, с похвалой весьма горячей, друг о друге говорят. Танки действовали славно, шли саперы молодцом, а артиллерия подавно не ударит в грязь лицом. А пехота, как по нотам, шла пехота. Ну да что там, авиация и та. Словом, просто красота. И бывает так, не скроем, что успех глаза слепит, столько сыщется героев, что, глядишь, один забыт. Но для точности примерной, для порядка генерал, кто в село ворвался первым, знать на месте пожелал. Доложили, как обычно, мол, такой-то взял село, но не смог явиться лично, так как ранен тяжело. И тогда из всех фамилий, всех сегодняшних имен Теркин вырвался: «Василий, это был, конечно, он». Смерть и воин. За далекие пригорки уходил сражение жар. На снегу Василий Теркин неподобранный лежал. Снег под ним, набрякший кровью, взялся грудой ледяной, смерть склонилась к изголовью. «Ну, солдат, пойдем со мной, я теперь твоя подруга, недалеко провожу белой вьюгой, вьюгой след запорошу». Дрогнул Теркин, замерзая на постели снеговой: «Я не звал тебя, косая, я солдат еще живой». Смерть, смеясь, нагнулась ниже: «Полно, полно, молодец, я-то знаю, я-то вижу, ты живой, да не жилец». Мимоходом тенью смертной я твоих коснулась щек, а тебе и незаметно, что на них сухой снежок. Моего не бойся, мрака, ночь, поверь, не хуже дня. А чего тебе, однако, нужно лично от меня? Смерть как будто бы замялась, отклонилась от него. Нужно мне такая малость, ну почти что ничего. Нужен знак один согласия, что устал беречь ты жизнь, что о смертном молишь часе. Сам, выходит, подпишись. Смерть подумала: ну что же, подпишись. И на покой: нет, уволь, себе дороже, не торгуйся, дорогой. Все равно идешь на убыль. Смерть подвинулась к плечу, все равно стянулись с губы, стынут зубы. Не хочу. А смотри-ка, дело к ночи, на морозах горит заря, я к тому, чтоб все мне короче и тебе не мерзнуть зря. Потерплю. Ну, что ты, глупый, ведь лежишь
всего свело, я б тебя тотчас тулупом, чтоб уже навек тепло. Вижу, веришь, вот и слезы, вот уж я тебе милей, врешь, я плачу от мороза, не от жалости твоей. Что от счастья, что от боли, все равно, а холод лют, завелась поземка в поле, нет, тебя уж не найдут. И зачем тебе, подумай, если кто и подберет, пожалеешь, что не умер здесь, на месте без хлопот. Шутишь, смерть, плетешь тенета, отвернул с трудом плечо, мне как раз пожить охота. Я и не жил-то еще, а и встанешь, толку мало, продолжала смерть, смеясь. А и встанешь, все сначала, холод, страх, усталость, грязь. Ну-ка, сладко ли, дружище, рассуди-ка в простоте. Что судить, с войны не взыщешь, ни в каком уже суде. А тоска, солдат в придачу, как там дома, что с семьей. Вот уж выполню задачу, кончу немца и домой. Так, допустим. Но тебе-то и домой к чему прийти? Догола земля раздета и заграблена. Учти, все в забросе. Я работник, я бы дома в дело вник. Дом разрушен, я и плотник. Печки нету и печник. Я от скуки на все руки буду жив. Мое со мной, дай еще сказать старухе, вдруг придешь с одной рукой. Или еще каким калекой сам себе, и то постыл, и со смертью человеку спорить стало свыше сил. Истекал уже он кровью, коченел, спускалась ночь. При одном моем условии, смерть, послушай, я не прочь, и томим тоской жесткой, одинок и слаб, и мал, он с мольбой, не то с упреком, уговариваться стал. Я не худший, не лучший, что погибну на войне, но в конце ее, послушай, дашь ты на день отпуск мне. Дашь ты мне в тот день последний, в праздник славы мировой, услыхать салют победный, что раздастся над Москвой. Дашь ты мне в тот день немножко погулять среди живых, дашь ты мне в одно окошко постучать в края родных, и как выйдут на крылечко смерть, а смерть. Еще мне там дашь сказать одно словечко, полсловечка нет, не дам. Дрогнул Теркин, замерзая на постели снеговой, так пошла ты прочь, косая, я солдат еще живой, буду плакать, выть от боли, гибнуть в поле без следа, но тебе по доброй воле я не сдамся никогда. Погоди, резон почище, я найду, подашь мне знак, стой, идут за мною, ищут из Санбата. Где чудак? Вон, по стежке занесенной, смерть хохочет во весь рот из команды похоронной. Все равно живой народ, снег шуршит, подходят двое, об лопату звякнул лом. Вот еще остался воин, к ночи всех не уберем, а и то устали за день, доставай кисет, земляк, на покойничке присядем. Да покурим натощак, кабы, знаешь, до затяжки щей горящих котелок, кабы капельку из фляжки, кабы так, один глоток или два. И тут, хоть слабо, подал Теркин голос свой. Прогоните эту бабу, я солдат еще живой, смотрят люди, вот так штука, видят, верно, жив солдат. Что ты думаешь? А ну-ка, понесем его в Санбат.
но и редкостное дело. Рассуждают не спеша, одно дело, просто тело, а тут тело и душа, еле-еле душа в теле, шутки, что ли, зазяб совсем, а уж мы тебя хотели, понимаешь, в наркомзем. Не толкуй, заждался малый, вырубай шинель во льду, поднимай. А смерть сказала, я, однако, вслед пойду. Земляки, они к работе, приспособлены к иной. Врете, мыслит, растрясете. И еще он будет мой. Два ремня, да две лопаты, две шинели поперек. Береги, солдат солдата, понесли. Терпи, дружок, норовят, чтоб меньше тряски, чтоб ровнее как-нибудь, берегут, несут с опаской, смерть сторонкой держит путь. А дорога, не дорога, целина, по пояс снег, отдохнули б вы немного, хлопцы. Милый человек, говорит земляк толково, не тревожься, не жалей, потому несем живого, мертвый вдвое тяжелей, а другой. Оно известно, а еще и то учесть, что живой спешит до места, мертвый дома, где не есть. Дело, стало быть, в привычке, закричают земляки, что ж ты, друг, без рукавички, на-ка, теплую с руки. И подумала впервые смерть, следя со стороны дома. Да чего ж они живые, меж собой свои дружны, потому и с одиночкой сладить надобно суметь, не хотя даешь отсрочку. И, вдохнув, отстала смерть. Теркин пишет. И могу вам сообщить из своей палаты, что большой любитель жить, выжил я, ребята, и хотя натер бока, наряжался лежнем, говорят, зато нога будет лучше прежней. И намерен я опять вскоре без подмоги той ногой траву топтать, встав на обе ноги, озабочен я сейчас лишь одной задачей, чтоб попасть в родную часть, никуда иначе. С нею жил и воевал, курс наук усвоил, отступая, пыль глотал, наступая, снег черпал валенками воин, и покуда, что она для меня солдата. Все на свете, все сполна, и родная сторона, и семья, и хата. И охота мне скорей к ней в ряды вклиниться и, дождавшись добрых дней, по смоленщине своей топать до границы. Впрочем, даже суть не в том, я скажу точнее. Доведись другим путем, до конца идти пойдем, где угодно с нею, если ж пуля в третий раз клюнет насмерть злая, то по крайности след вас, братцы, свой последний час встретить я желаю. Только с этим мы спешить без нужды не станем. Я большой любитель жить, как сказал заранее. И поскольку я спешу повстречаться с вами, генералу напишу теми же словами. Полагаю, генерал как-никак уважит. Он мне орден выдавал, в просьбе не откажет. За письмом надеюсь, вслед буду сам обратно, но и повару привет от меня двукратный. Пусть и впредь готовят так, заправляя жирно, чтоб в котле стоял черпак по команде смирно. И одним слова свои заключить хочу я, что великие бои, как погоду чую, так бывает у коня чувство близкой свадьбы. До того большого дня мне без палок встать бы. Сплю скорей, дожду вестей. Все сказал до корки,
Обнимаю вас, чертей, ваш Василий Теркин. Теркин, Теркин. Чья-то печка, чья-то хата, на дрова распилен хлев. Кто назябался, дело свято, тому надо обогрев. Дело свято, чья-то хата, кто их нынче разберет? Грейся, радуйся, ребята, сборный, смешанный народ. На полу себе солома задремалась, так ложись, не у тещи и не дома, не в раю, однако жизнь, тот сидит, разувши ногу, приподняв, глядит на свет, всю ощупывают строго, узнает его или нет. Тот, шинель смахнув без страху, высоко задрав рубаху, прямо в печку хочет влезть. Не один ты, братец, здесь. Отслонитесь, хлопцы. Темень, что ты, правда, как тот немец, нынче немец, сам не тот. Ну, брат, он еще дает, отпускает, не скупится, все же с прежним не сравнится. Снял сапог, с одной ноги дело ясное. Беги! Оха, оха, война, ребятки, а ты думала, вот чудак? Лучше нет, чайку в достатке, хмель он греет, да не так? Это чья же установка греться чаем? Вот и врешь, эй, не ставь к огню винтовку, а еще кулеш хорош, опрокинутый истомой, Теркин дремлет на спине, от беседы в стороне, так ли, сяк ли, Теркин дома, то есть снова на войне. Это раненым известно, воротись ты в полк родной, все не то, иное место, и народ уже иной, прибаутки, поговорки, не такие ловит слух. Где-то наш Василий Теркин, это слышит Теркин вдруг, привстает, шурша соломой. Что там дальше подстеречь, никому он не знакомый, и о нем как будто речь. Но сквозь шум и гам веселый, что кипел вокруг огня, вот он слышит новый голос. Это кто там про меня? Про тебя? Без оговорки, тот опять, само собой, почему? Так я же Теркин. Это слышит Теркин мой. Что-то странное творится, непонятное уму, повернулись тотчас лица, молча к Теркину. К тому. Люди вроде оробели. Теркин лично, я и есть. В самом деле, в самом деле. Хлопцы, хлопцы, Теркин здесь. Не свернете ли махорки? Кто-то вытащил кисет и не мой. А тот уж Теркин говорит, махорки? Нет, Теркин мой к огню поближе. А отгибает воротник, поглядит. А он-то рыжий, Теркин тот, его двойник. Если попросту махорки, Теркин выкурил второй. И не встрял бы, может, Теркин. Промолчал бы мой герой, но поскольку водит носом, задается человек, Теркин мой к нему с вопросом, а у вас, небось, Казбек? Тот помедлил чуть с ответом, мол, не понял ничего, что ж, трофейной сигаретой угощу, возьми его. Видит мой Василий Теркин, не с того зашел конца, и не то, чтоб чувством горьким уколола молодца, не любил людей спесивых, и, обиду затая, он сказал, вздохнув лениво, «Все же Теркин, это я!» Смех, волнение, новый Теркин, хлопцы, двое. Вот беда, как дойдет их до пятерки, разбудите нас тогда. «Нет, брат, шутишь?» — отвечает Теркин тот, поджав губу, «Теркин я». Да кто их знает?
не написано на лбу, из кармана гимнастерки рыжий книжку. Что ж, я вам точно Теркин, только Теркин, не Василий, а Иван. Но уже с насмешкой глядя, тот ответил моему: ты пойми, что рифмы ради можно сделать хоть Фому. Фому. Этот выдохнул затяжку. Да. Но Теркин-то герой, тот шинелку нараспашку, вот вам орден, вот другой, вот вам Теркин, бронебойщик, верьте слову, не молве, и машин подбил я больше, не одну, а целых две. Теркин будто бы растерян, грустно щурится в огонь, я бы мог тебя проверить, будь бы здесь у нас гармонь, все кругом. Гармонь найдется, есть у старшего, не тронь. Что не тронь? Смотри, проснется, пусть проснется, есть гармонь. Только взял боец трехрядку, сразу видно гармонист, для началу, для порядку, кинул пальцы сверху вниз. И к мехам припал щекою, строг и важен, хоть не брит, и про вечер над рекою завернул, завел на взрыт. Теркин мой махнул рукою: ладно, можешь, говорит, но одно тебя, брат, губит, рыжесть Теркину не идит. Рыжих девки больше любят, отвечает Теркин тот. Теркин сам уже хохочет, сердцем щедрым наделен, и не так уже хлопочет за себя, что Теркин он. Чуть обидно, да приятно, что такой же рядом с ним, непонятно, да занятно всем ребятам остальным. Молвит Теркин: сделай милость, будь ты Теркин насовсем, и пускай однофамилец буду я. А тот зачем? Кто же Теркин? Ну и лихо, хохот, шум, неразбериха, встал какой-то старшина, да как крикнет: тишина! Что вы тут не разберете, не поймете меж собой, по уставу каждой роте будет придан Теркин свой. Слышно всем, порядок ясен, жалоб нету ни одной. Разойдись, и я согласен с этим строгим старшиной. Я бы, может быть, и взводом придал Теркина в друзья. Впрочем, все тут мимоходом к разговору вставил я. От автора. По которой речке плыть, той и славушку творить, с первых дней годины горькой, в тяжкий час земли родной, не шутя, Василий Теркин, подружились мы с тобой. Но еще не знал я права, что с печатного столбца всем придешься ты по нраву, а иным войдешь в сердца. До войны едва в помине был ты Теркин на Руси. Теркин кто такой? А ныне Теркин кто такой? Спроси, Теркин как же? Знаем, дорог, парень свой, как говорят, словом Теркин тот, который на войне лихой солдат, на гулянке гость не лишний, на работе хоть куда, жаль, давно его не слышно, может, что худое вышло, может, с Теркиным беда. Не могло того случиться, не похоже, враг и вздор, как же, если очевидца подвозил один шофер. В том бою лежали рядом, Теркин будто бы привстал, в тот же миг его снарядом бронебойным наповал. Нет, снаряд ударил мимо. А слыхали так, что мина, пуля дура, а у нас говорили, что фугас, пуля, бомба или мина, все равно. Не в том вопрос, а слова перед кончиной он какие произнес. Говорил насчет победы, мол, вперед, примерно так. Жаль,
сказал, что до обеда я убитый натощак. Неизвестно, мол, ребята, отправляюсь на тот свет, как там, что, без аттестата, признают нас или нет? Нет. Иное почему-то, слышал раненый боец, молвил Теркин в ту минуту, мне конец, войне конец. Если так, тогда не верьте, разве это не вдомек, не подвержен Теркин смерти, коль в войне не вышел срок. Шутки, слухи в этом духе, автор слышит не впервой, правда правдой остается, а молва себе молвой. Нет, товарищи, герою, столько лямку протащив, выходить теперь из строя, извините, Теркин жив. Жив-здоров, бодрей, чем прежде, помирать наоборот. Я в такой теперь надежде, он меня переживет. Все худое он изведал, он терял родимый край и одну политбеседу повторял, не унывай. С первых дней годины горькой мир слыл сквозь грозный гром, слыхал, повторял Василий Теркин, перетерпим, перетрем. Ни почем труды и муки, горечь бедствий и потерь, а кому же книги в руки, как не Теркину теперь. Рассуди-ка, друг, товарищ, посмотри-ка, где ты вновь? На привалах кашу варишь, в деревнях грызешь морковь. Снова воду привелося, из какой черпать реки, где стучат твои колеса, где ступают сапоги. Оглянись, как встал с рассвета, или ночь не спал солдат, был или не был здесь 2 лета, 2 зимы тому назад. Вся она от Подмосковья и от Волжского верховья до Днепра и за Днепровья, вдаль на запад сторона, прежде отданная с кровью, кровью вновь возвращена. Вновь отныне это свято, где не свет, то наша хата, где не дым, то наш костер, где не стук, то наш топор, что не груз идет куда-то, наш маршрут и наш мотор. И такую-то махину, где гони, гони машину, есть где ехать вдаль и вширь, он пешком не в половину всю промерил богатырь. Богатырь не тот, что в сказке, беззаботный великан, а в походной запояске человек простой закваски, что в бою не чужд опаски, коль не пьян, а он не пьян. Но покуда вздох в запасе, толку нет, о смертном часе в муках тверд и в горе горд. Теркин жив и весел, черт! Праздник близок, мать Россия, оберни на запад взгляд, далеко вышел Василий Вася Теркин, твой солдат. То серьезный, то потешный, ни почем, что дождь, что снег, в бой вперед, в огонь кромешный, он идет святой и грешный, русский чудо-человек. Разносись, молва по свету, объявился старый друг, ну-ка, к свету, ну-ка, вслух. Дед и баба. Третье лето, третья осень, третья осень ждет весны, а своих нет-нет и спросим, или вспомним средь войны. Вспомним с нами отступавших, воевавших год или час, павших, без вести пропавших, с кем видались мы хоть раз, провожавших, вновь встречавших, нам попить воды подавших, помолившихся за нас. Вспомним вьюгу за веруху, прифронтовые полосы, хату с дедом и старухой, где наш друг чинил часы. Им бы не было износу впредь до будущей войны, но, как водится без спросу, снял их немец со стены.
то ли вещью драгоценной те куранты посчитал, то ли решил с нужды военной, как-никак, цветной металл. Шла зима, весна и лето, немец жить велел живым, шла война, далеко где-то, чередом глухим своим, и в твоей родимой речке мылся немец тыловой, на твоем сидел крылечке с непокрытой головой, и кругом его порядки, и немецкий привозной на смоленской узкой грядке зеленел салат весной, и ходил сторонкой боком ты по улочке своей, уберегся ненароком, жить живи, дышать не смей. Так и жили дед да баба, без часов своих давно, и уже светилось слабо на пустой стене пятно. Но со страстью неизменной дед судил, рядил, гадал о компании военной, как в отставке генерал. На дорожке возле хаты костылем старик чертил окружение и охваты, фланги, клинья, рейды в тыл. Что ж, зачем там остановка, спросят люди, срок немал. Дед-солдат моргал неловко, кашлял, перегруппировка, и таинственно вздыхал. У людей уже украдкой наготове был упрек. Словно добрую догадку дед по скупости берег. Словно думал подороже запросить с души живой. Дед, когда же, дед? Но что же, где ж он, дед, буденный твой? И едва войны погудки заводил вдали восток, дед немедля ни минутки объявил, что грянул срок. Отличал тот час по слуху грохот наших батарей, бегал, топал, дай им духу, дай еще, добавь, погрей. Но стихала канонада, потухал зарниц пожар. Дед, ну что же, думать надо, здесь не главный был удар. И уже казалось деду, сам хотел того или нет, перед всеми за победу лично он держал ответ. И, тая свою кручину, для всего на свете он и угадывал причину, и придумывал резон. Но когда пора настала, долгожданный вышел срок, то впервые воин старый ничего сказать не мог. Все тревоги, все заботы у людей слились в одну, чтоб за час до той свободы не постигла смерть в плену. В ночь, как все, старик с женою поселились в яме, а война ни стороной, нет, над головами довелось под старость лет. Ни в пути, ни дома, а у входа на тот свет ждать в часы приема. Под накатом из жердей на мешке картошки с узелком, с горшком углей, с курицей в лукошке две войны прошел солдат, целый, невредимый. Пощади его снаряд в конопле родимой. Просвести над головой, но вблизи не падай, даже если ты и свой, все равно не надо. Мелко крестится жена, сам не скроешь дрожи, ведь живая смерть страшна, и солдату тоже. Стихнул грохот огневой, с полночи впервые вдруг шаги за коноплей, но идут немые по картофельным рядам, к погребушке прямо. Ну, старик, не выйти нам из готовой ямы. Но старик встает, плюет по-мужицки в руку за топор и наперед заслонил старуху. Гибель верную свою, как тот миг не горек, порешил встречать в бою, держит свой топорик. Вот шаги у края, стоп, и на шубу глухо осыпается окоп. Обмерла старуха,
все же вроде как жива. Наше место свято слышит русские слова. Жители, ребята, детки, родненькие детки, уронил топорик дед. Мы, отец, еще в разведке, тех встречай, что будут вслед. На подбор орлы ребята, молодец да молодца, и старшой у аппарата, хоть ты что, знаком с лица, закурить? Верти, папаша, дед садится, вытер лоб. Ну, ребята, счастье ваше, голос подали, а топ. И старшой ему кивает. Ничего, на том стоим, на войне отец бывает. Попадает по своим, точно так. И тут бы деду в самый раз, что покурить, в самый раз продлить беседу, столько ждал поговорить, но они спешат не в шутку, и еще не снялся дым. Погоди, отец, минутку, дай сперва освободим. Молодец ему при этом подмигнул для красоты, и его по всем приметам дед узнал. Так это ж ты, друг-знакомец, мастер-ухарь, с кем сидели у стола, погляди скорей, старуха, узнаешь его, орла. Та, как глянула, сыночек, голубочек, вот уже гость, может, сало съешь с кусочек, воевал, устал, небось. Смотрит он, шутник тот самый, закусить бы счел за честь. Но ведь нету бабка сала, да и нет, а все же есть. Значит, цел орел покуда? Ну, отец, не только цел, отступал солдат отсюда. А теперь, гляди, кто буду? Вроде даже офицер. Офицер? Так-так, понятно. Дед кивает головой. Ну, а если на попятный, то опять, как рядовой. Нет, отец, забудь, отныне нерушим простой завет ни в большом, ни в малом чине, на попятный ходу нет. Откажи мне в черствой корке, прогони тогда за дверь, это я, Василий Теркин, говорю, и ты уж верь, да уж верю, как получше, на какой теперь манер, господин, сказать, поручик, или товарищ офицер? Стар годами, слаб глазами, и, однако, ты, старик, за 2 года с господами к обращению привык. Дед плеваться, а старуха, подпершись одной рукой, чуть склонясь, и эту руку, взявши под локоть другой, все смотрела, как на сына смотрит мать из-за угла. Закуси еще, просила, закуси, поешь пока, и спешил. А все ж отведал, угостился, как родной, табаку отсыпал деду и простился. Связь за мной, и уже пройдя немного, мастер, памятлив и тут, Теркин будто бы с порога про часы спросил, идут. Как не так? И вновь причина. Бабе кинуться в слезу. Будет бабка из Берлина. 2 новых привезу. На Днепре. За рекой еще Угрою, что осталось позади, генерал сказал герою, нам с тобою по пути. Вот, казалось, парню счастье. Наступать расчет прямой. Со своей гвардейской частью на войне придет домой. Но едва ли уже мой Теркин, жизнью тертый человек, при девчонках на вечерке помышлял курить Казбек, все же с каждым переходом, с каждым днем, что ближе к ней сторона, откуда родом земляку была больней. И в пути, в горячке боя, на привале и во сне, в нем жила сама собою речь к родимой стороне.
Мать-Земля, моя родная, сторона моя лесная, Приднепровской, отчий край, здравствуй, сына привечай, здравствуй, пестрая осинка, ранней осени краса, здравствуй, ельня, здравствуй, глинка, здравствуй, речка, лучеса, мать-Земля моя родная, я твою изведал власть, как душа моя больная, издали к тебе рвалась. Я загнул такого крюку, я прошел такую даль и видал такую муку, и такую знал печаль. Мать-Земля моя родная, дымный дедовский большак, я про то не вспоминаю, не хвалюсь, а только так. Я иду к тебе с востока, я тот самый, не иной. Ты взгляни, вздохни глубоко, встреться заново со мной. Мать-Земля моя родная, ради радостного дня, ты прости. За что не знаю, только ты прости меня. Так в пути, в горячке боя, в суете хлопот и встреч, в нем жила сама собою эта песня или речь. Но война, ей все едино. Все хорошие края, что Кавказ, что Украина, что Смоленщина твоя, через реки и речонки, по мостам и вплавь, и вброд, мимо той сторонки шла дивизия вперед. А левее той порою, ранней осенью сухой, занимал село героя генерал совсем другой. Фронт полнел, как полноводье, вширь и вдаль, к Днепру, к Днепру. Кони шли, прося поводья, как с дороги ко двору. И в пыли, рябой от пота, фронтовой смеялся люд. Хорошо идет пехота, раз колеса отстают, нипочем, что уставали по пути к большой реке, так, что ложку на привале не могли держать в руке, вновь сильны святым порывом шли вперед своим путем, сострадальчески счастливым от жары открытым ртом. Слева наши, справа наши, не отстать бы на ходу, немец в кухне с теплой кашей в торопях забыл в саду подпереть его. Да в воду занял берег, эх, сукин сын, говорят, уж занял сходу населенный пункт Берлин. Золотое бабье лето, оставляя за собой, шли войска, и вдруг с рассвета наступил Днепровский бой. Может быть, в иные годы, очищая русла рек, все, что скрыли эти воды, вновь увидит человек, обнаружит в илах сонных, извлечет из рыбьих мглы, как стволы дубов моренных, орудийные стволы, русский танк с немецким в паре, что нашли один конец, и обоих полушарий сталь, резину и свинец, хлам войны. Понтона днище, трос, оборванный в песке, и топор без топорища, что сапер держал в руке, может быть, куда как пуще, и об этом топоре скажет кто-нибудь в грядущей громкой песне о Днепре, о страде неимоверной, кровью памятного дня. Но о чем-нибудь, наверное, он не скажет за меня. Пусть не мне, еще с задачей было сладить, не беда, в чем-то я его богаче, я ступал в тот след горячий, я там был, я жил тогда. Если с грузом многотонным отстают грузовики, и когда-то мост понтонный доберется до реки, под огнем не ждет пехота, уставной держась статьи, за паром идут ворота, доски, бревна, за ладьи. К ночи будут переправы, в срок поднимутся мосты, а ребятам берег правый свесил на воду кусты. Подплывай,
Хватай за гриву, словно доброго коня, передышка под обрывом и защита от огня. Не беда, что с гимнастерки со всего ручьем течет точно так. Василий Теркин. И вступил на берег тот. На заре туман кудлатый, спутав дымы и дымки, в берегах сползал куда-то, как река поверх реки. И еще в разгаре боя, нынче, может быть, вот-вот, вместе с берегом, землею, будет в воду сброшен взвод. Впрочем, всякое привычно, срок войны, что жизни век, от заставы пограничной до Москвы реки столичной и обратно столько рек. Вот уже боец последний вылезает на песок и жует сухарь немедля, потому в Днепре намок. Мокрый сам, шуршит штанами, ничего, на то десант, наступаем, Днепр за нами, а, товарищ лейтенант? Бой гремел за переправу, а внизу, южнее чуть, немцы с левого на правой, запоздав, держали путь. Но уже не разминаться. Теркин строго говорит, пусть на левом в плен сдаются, здесь пока прием закрыт. А на левом сходу, подоспевшие штыки их толкали в воду, а вода себе теки. И еще меж берегами, без разбору наугад, бомбы сваи помогали загонять, стелить накат. Но уже из погребушек, из кустов, лесных берлог шел народ, родные души, по обочинам дорог, к штабу на берег восточный плелся стежкой, стороной некий немец, беспорточный, веселя народ честной. С переправы, только-только из Днепра плавал дьявол, потому пришла жара. Сытый черт, чистопородный, в плен спешит, как на привал, но уже любимец взводный Теркин шутку не встречал. Он курил, смотрел не строго, думая, занятый своей, за спиной. Его дорога много раз была длинней, и молчал он не в обиде, не кому-нибудь в упрек, просто больше знал и видел, потерял и уберег. Мать земля моя родная, вся смоленская родня, ты прости, за что, не знаю, только ты прости меня. Не в плену тебя жестоком, по дороге фронтовой, а в родном тылу глубоком оставляет Теркин твой. Минул срок годины горький, не воротится назад. Что ж ты, брат, Василий Теркин, плачешь вроде? Виноват про солдату-сироту. Нынче речи о Берлине, шутки прочь. Подай Берлин, и давно уж не в помине, скажем, древний город Клин, и на Одере едва ли вспомнят даже старики, как полгода с бою брали населенный пункт Барки, а под теми под Барками каждый камень, каждый кол на три жизни вдался в память нам, солдатам-земляком. Был земляк не стар, не молод, на войне с того же дня, и такой же был веселый, наподобие меня. Приходилось парню драпать, бодрый дух всегда берег, повторял вперед на запад, продвигаясь на восток. Между прочим, при отходе, как сдавали города, больше вроде был он в моде, больше славился тогда. И по странности бывало, одному ему почет, так что даже генералы были будто бы не в счет. Срок иной, иные даты, разделен издревле труд, города сдают солдаты, генералы их берут. В общем, битый, тертый, жженный, раной меченый двойной, в 41-м окруженный,
По земле он шел родной. Шел солдат, как шли другие, в неизвестные края. Что там, где она, Россия? По какой рубеж своя? И в плену семью кидая, за войной спеша скорей. Что он думал, не гадаю, что он нес в душе своей. Но какая ни морока, правда правдой, ложью ложь. Отступали мы до срока, отступали мы далеко, но всегда твердили «врешь». И теперь взглянуть на запад от столицы, края родной, не на шутку был он заперт за железной стеной. И до малого селения та из плена сторона не по щучьему велению вновь сполна возвращена по велению нашей силы, русской, собственной своей. Ну-ка, где она, Россия, у каких гремит дверей? И, навеки сбив охоту, в драку лезть на свой авось, враг ее, какой по счету, пал ничком и лапы врозь? Над какой столицей круто взвыл твой флаг, отчизна-мать? Подождите до салюта, чтобы в точности сказать. Срок иной, иные даты, правда, ноша нелегка, но продолжим про солдата, как сказали земляка. Дом родной, жена ли, дети, брат, сестра, отец или мать, у тебя вот есть на свете, есть куда письмо послать, а у нашего солдата адресатом белый свет, кроме радио, ребята, близких родственников нет. На земле всего дороже, коль имеешь про запас, то окно, куда ты сможешь постучаться в некий час. На походе за границей, в чужедальней стороне, ах, как бережно хранится боль, мечта о том окне. А у нашего солдата хоть сейчас в войне отбой, ни окошка нет, ни хаты, ни хозяйки, хоть женаты, ни сынка. А был, ребята, рисовал дома с трубой. Под Смоленском наступали, выпал отдых. Мой земляк обратился на привале к командиру. Так и так. Отлучиться разрешите, дескать, случай дорогой, мол, поскольку местный житель, до двора подать рукой. Разрешают в меру срока, край известный, до куста, но глядит, не та дорога, местность будто бы не та. Вот из горя, вот речка, глушь, бурьян, солдату в рост, да на столбике дощечка, мол, деревня, Красный мост. Не нашлись, что были живы. И скажи ему спроста, все по правде, что служивы, достоверный сирота. У дощечки на развилке, сняв пилотку, наш солдат постоял, как на могилке, и пора ему назад, и подворье покидая, за войной спеша скорей, что он думал, не гадаю, что он нес в душе своей, но бездомный и безродный, воротившись в батальон, ел солдат свой суп холодный после всех. И плакал он на краю сухой канавы с горькой детской дрожью рта, плакал, сидя с ложкой в правой, с хлебом в левой сирота. Плакал, может быть, о сыне, о жене, о чем ином, о себе, что знал отныне, плакать некому о нем. Должен был солдат и в горе закусить и отдохнуть, потому, друзья, что вскоре ждал его далекий путь. До земли советской края шел тот путь в войне, в трудах, а война пошла такая, кухни сзади, черт их где, позабудешь и про голод.
за хорошую войной, шутки, что ли, сутки город, двое суток областной, срок иной, пора иная, бей, гони, перенимай, Белоруссия родная, Украина золотая, здравствуй, пели и прощай. Позабудешь и про жажду, потому что пиво пьют на войне отнюдь не каждый, тот, что брал пивной завод. Так-то сходу ли, не сходу, соступив с родной земли, пограничных речек в воду мы с боями перешли. Счет сведен, идет расплата на свету, на чистоту, но закончим про солдата, про того же сироту. Где он нынче, на поверку, может, пал в бою каком, с мелкой надписью фанерку занесло сырым снежком? Или снова был он ранен, отдохнул, как долг велит, и опять на поле брани вместе с нами брал трезит? И, Россию покидая, за войной спеша скорей, что он думал, не гадаю, что он нес душе своей, может, здесь еще бездонней и больней душе живой, так ли, нет, должны мы помнить о его слезе святой. Если б ту слезу руками из России довелось на немецкий этот камень донести, прожгла б насквозь. Счет велик, идет расплата, и за той большой страдой не забудем те, ребята, вспомним к счету про солдата, что остался сиротой. Грозен счет, страшна расплата за миллионы душ и тел. Уплати, и дело свято, но вдобавок за солдата, что в войне осиротел. Далеко ли до Берлина? Не считай, шагай, смоли, вдвое меньше половины той дороги, что от клина, от Москвы уже прошли. День идет, за ночью следом подведем штыком черту. Но и в светлый день победы вспомним, братцы, за беседой про солдата-сироту. По дороге на Берлин, по дороге на Берлин вьется серый пух перин, провода умолкших линий, ветки вымокшие лип, пух перин повил, как иней, по бортам машин налип, и колеса пушек, кухонь, грязь и снег мешают с пухом, и ложится на шинель с пухом мокрая метель. Скучный климат заграничный, чуждый край, краснокирпичный, но война сама собой, и земля дрожит привычно, хрусткий щебень черепичный, отряхая с крыш долой. Мать Россия, мы полсвета, у твоих прошли колес, позади оставив где-то рек твоих раздольный плес. Долго-долго за обозом в край чужой тянулся вслед белый цвет твоей березы, и в пути сошел на нет с Волгой, с древнею Москвою. Как ты нынче далека между нами и тобою, три не наших языка, поздний день. Встает нерусский над немилой стороной, черепичный щебень хрусткий мокнет в луже под стеной. Всюду надписи, отметки, стрелки, вывески, значки, кольца проволочной сетки, загородки, дверцы, клетки. Все нарочно для тоски. Мать-земля родная наша, в дни беды и в дни побед нет тебя светлее и краше. И желаний сердцу нет. Помышляя о солдатской непредсказанной судьбе, даже лечь в могиле братской лучше, кажется, в тебе. А всего милей до дому, до тебя дойти живому, заявиться в те края. Здравствуй, родина моя, воин твой, слуга народа, с честью может доложить, воевал 4 года, воротился из похода и теперь желает жить. Он исполнил долг, в
во славу боевых твоих знамен, кто еще имеет право так любить тебя, как он, день и ночь в боях сменяя, в месяц шапки не снимая, воин твой, защитник, сын, шел, спешил к тебе, родная, по дороге на Берлин, по дороге неминучий, пух перин, клубится тучи, городов горелый лом, пахнет паленым пером, и под грохот канонады на восток из мглы и смрада, как из адовых ворот, вдоль шоссе течет народ, потрясенный, опаленный, всех кровей разноплеменный, горький, вьючный, пеший люд, на восток один маршрут, на восток сквозь дым и копоть, из одной тюрьмы глухой по домам идет Европа, пух перин, над ней пургой, и на русского солдата брат француз, британец брат, брат поляк, и все подряд с дружбой будто виноватой, но сердечною глядят. На безвестном перекрестке, на какой-то встречный миг, сами тянутся к прическе руки девушек немых, и от тех речей улыбок залит краской сам солдат. Вот Европа, а спасибо, все по-русски говорят. Он стоит, освободитель, на бок шапка со звездой. Я, мол, что ж, помочь любитель, я насчет того простой. Мол, такая служба наша, прочим флагом не в упрек. Эй, а ты куда, мамаша? А туда ж, домой, сынок. В чужине, в пути далече, в пестром сборище людском, вдруг слова, родимые речи, бабка в шубе с пасашком, старость вроде, да не дряхлость, в ту котомку впряжена, по-дорожному крест-накрест, вся платком оплетена, поздоровалась и встала, земляку бойцу подстать, деревенская, простая, наша труженица, мать, мать святой, из вечной силы, из безвестных матерей, что в труде неизносимы и в любой беде своей, что судьбою повторенной на земле сто раз подряд и растят в любви бессонной и теряют нас, солдат, и живут, и рук не сложат, не сомкнут своих очей, коль нужны еще, быть может, внукам вместо сыновей. Мать одна, в чужбине где-то, далеко ли до двора? До двора? Двора-то нету, а сама из-за Днепра. Стой, ребята, не годится, чтобы этак с пасашком шла домой из-за границы мать солдатская пешком. Нет, родная, по порядку, дай нам делать. Не мешай, перво-наперво лошадку с полной сбруей получай. Получай экипировку, ноги ковриком укрой, а еще тебе коровку вместе с приданной овцой. В путь дорогу чайник с кружкой, да ведерко про запас, да перинку, да подушку, немцу в тягость. Нам как раз ни к чему. Куда, родные, а ребята, нужды нет. Волокут часы стенные и ведут велосипед. Ну, прощай, счастливо ехать. Что-то силится сказать и закашлялась от смеха. Головой качает мать. Как же, детки, путь не близкий. Вдруг задержат где меня? Ни записки, ни расписки не имею на коня. Ты об этом не печалься, поезжай, да поезжай. Что касается начальства, свой у всех передний край. Поезжай, кати, что с горки, а случится что-нибудь, то скажи, не позабудь, мол, снабдил Василий Теркин, и тебе свободен путь. Будем живы,
за Днепровье завернем на пироги. Дай Господь тебе здоровье и от пуль сбереги. Далеко должно быть где-то, едет нынче бабка эта, правит, щурится от слез, и с боков дороги узкой, на земле еще не русской, белый цвет родных берез. Ах, как радостно и больно видеть их в краю ином. Пограничный пост контрольный, пропусти ее с конем. В бане, на околице войны, в глубине Германии, баня. Что там в Сандуны с остальными банями? На чужбине отчий дом, баня натуральная. По порядку поведем нашу речь похвальную. Дом ли, замок, все равно, дело безобманное. Банный пар занес окно пеленою туманною. Стулья графские стоят вдоль стены в предбаннике. Снял под штаники солдат, докурил без паники. Докурил, рубаху с плеч тащит через голову. Про солдата в бане речь. Поглядим на голову, невысок, да грудь вперед и в кости надежен. Телом бел, который год загорал в одеже, и хоть нет сейчас на нем форменных регалий, что знаком солдат с огнем, сразу б угадали. Подивились бы спроста, что остался целым, припечатана звезда на живом, на белом. Не равна, зато красна, впрям под стать награде, пусть не спереди она, на лопатке сзади. С головы до ног мельком осмотреть атлета. Там еще рубец стручком, там иная мета. Знаки точно письмена, памятной страницы. Тут и Ельня, и Десна, и родная сторона в строку за границей. Столько верст, я столько вех, не забыть иную, но разделся человек, так идет в парную, он идет, но как идет? Проследим сторонкой, так ступает точно лед, под ногами тонкий, будто делает с трудом шаг, и непременно, ух ты, крякнет, притом, щурится блаженно, говор, плеск, веселый гул, капли спотных сводов, ищет, руки протянув, прежде пар, чем воду, пар бодает потолок, ну-ка! Сходу на потолок в жизни мирной или бранной у любого рубежа благодарны ласки банной наше тело и душа. Ничего, что ты природой, самый русский человек, оберешь для бани воду из чужих далеких рек. Много хуже для здоровья, по земле, по весне, возле речек Подмосковья, мыться в бане на войне. Ну-ка ты, псковской, илецкий, или еще какой земляк, зачерпни воды немецкой, да уваж. Плесни черпак, не жалей, добавь на пфенинг, а теперь погладь швы. Дайте, хлопцы, русский веник, даже если он с Литвы. Честь и слава пом-пом-взводу, снаряжавшему обоз. Ой, что советскую березу, ах, за Кенигсберг! Завез. Эй, славяне, что с Кубани, с Дона, с Волги, с Иртыша, занимай высоты в бане, закрепляйся не спеша. До того, друзья, отлично, так-то всласть, не торопясь, парить веником привычным заграничный пот и грязь. Пар на славу, молодецкий, мокрым доском горячо. Ну-ка, где ты, друг елецкий? Кинь гвардейскую еще, кинь еще, а мы усвоим с прежней дачи заодно. Вот теперь спасибо, воин, отдыхай. Теперь оно. Кто
ни нашей подготовки, того сколу на полок не встянуть. И на веревке разве только через блок. Тут любой старик-любитель, сунься, только как нерьян, больше 2 минут не житель, а и житель не родитель, потому не даст семян. Нет, куда там, хоть кому, братца, париться солдатам, даже черту самому. Пусть он жиловатый парень, да такими вряд ли он, как солдат, жарами жарен и морозами печен. Пусть он, в общем, тертый малый, хоть понятно, черта нет. Да поди сюда, пожалуй, так узнаешь, где тот свет. На полке, что тесан, мастерами на войне, ходит веник жарким чесом. По малиновой спине человек поет и стонет, просит, гуще нагнетай, стонет, а не дотянет, дай. Не допарится в охоту, в меру тела для бойца. Все равно, что немца сходу не доделать до конца. Нет, тесни его, чтоб вскоре опрокинуть навзничь в море, а который на земле и столочь живьем в котле. И за всю войну впервые немца нет перед тобой, в честь победы огневые грянут следом за Москвой. Грянет залп многоголосый, заглушая шум волны, и пошли стволы, колеса на другой конец войны. С песней тронулись колонны, не в последний ли поход, и ладонью запыленной сам солдат слезу утрет. Кто-то свистнет, гикнет кто-то, грусть растает, как дымок, и война не та работа, если праздник недалек. И война не та работа, ясно даже простаку, если по 3 самолета в помощь придано штыку. И не те, как будто люди, и во всем иная стать, если танков и орудий сверх того, что негде стать. Сила силе доказала, сила силе не равня. Есть металл прочнее металла, есть огонь страшнее огня. Бьют Берлину у заставы судный час, часы Москвы, а покамест суд да справа. Пропотел солдат на славу, кость прогрел, разгладил швы, новый с ног до головы, и слезай, кончай забаву. А внизу иной уют, в душевой и ванной завершает голый люд банный труд желанный. Тот упарился, а тот борется с истомой, номер первый спину трет, номеру второму. Тот механик и знаток, у свитца хлопочет, тот макушку мылит впрок, тот мозоли мочит, тот платочек носовой, свой трофей карманный моет мыльною водой, дармовою банной. Ну, а наш слегка остыл, и конец лежанки в шайке пену нарастил, обработал фронт и тыл, не забыл про фланги, быстро сладил с остальным, обдался и вылез, и невольно вслед за ним. Все поторопились не за тем, чтоб он стоял выше в смысле чина, а за тем, что жизнь не дал. На полке мужчина любит русский человек, праздник силы всякой, оттого и хлеще всех он в труде и драке, и в привычке у него издавна, извечно, за лихое удальство уважать сердечно. И с почтением все глядят, как опять без паники, не спеша надел солдат новые подштаники, не спеша надел штаны,
и почти что новое с точки зрения старшины. Сапоги кирзовые. В гимнастерку влез солдат, а на гимнастерке ордена, медали в ряд, жарким пламенем горят. Закупил их, что ли, брат, разом в военторге. Тот стоит во всей красе, занят самокруткой. Это что, еще не все, метит шуткой в шутку. Любо-дорого, а где, темол остальные, где последний свой рубеж держит немец ныне. И едва простился он, как бойцы в восторге. Вслед вздохнули, ну, силен, все равно, что Теркин. От автора. Светит месяц, ночь ясна, чарка выпита до дна. Теркин, Теркин в самом деле, час настал в войне отбой. И как будто устарели, тотчас оба мы с тобой. И как будто оглушенный, в наступившей тишине, смолкнул я. Певец смущенный, петь привыкший о войне. В том беды особой нету. Песня, стала быть, допета. Песня новая нужна. Дайте срок, придет она. Я сказать хотел иное. Мой читатель, друг и брат, как всегда перед тобою, я, должно быть, виноват. Больше б мог, да было к спеху, тем, однако, дорожи, что случалось, врал для смеху, никогда не лгал для лжи. И по совести, порою, сам вздохнул не раз, не два, повторил слова героя, то есть Теркина слова. Я не то еще сказал бы, про себя поберегу, я не так еще сыграл бы, жаль, что лучше не могу. И хотя иные вещи в годы мира у певца выйдут, может быть, похлеще этой книги про бойца. Мне она всех прочих боли дорога, родна до слез, как тот сын, что рос не в холе, а в годину бед и гроз, с первых дней годины горькой, в тяжкий час земли родной, не шутя, Василий Теркин, подружились мы с тобой. Я забыть того не вправе, чем твоей обязан славе, чем и где помог ты мне, постречавшись на войне. От Москвы, от Сталинграда, неизменно ты со мной, боль моя, моя отрада, отдых мой и подвиг мой. Эти строки и страницы, дней и верст, особый счет, как от западной границы до своей родной столицы и от той родной столицы спять до западной границы, а от западной границы вплоть до вражеской столицы мы свой делали поход, смыли весны горький пепел очагов, что грели нас, с кем я не был, с кем я не пил в первый раз. Последний раз, с кем я только не был дружен, с первой встречи близ огня, скольким душам был я нужен, без которых нет меня, скольких их на свете нету, что прочли тебя, поэт, словно бедной книги этой, много, много, много лет, и сказать, помыслив здраво, что ей будущая слава, что ей критик, умник тот, что считает, без улыбки ищет, нет ли где ошибки, горе, если не найдет. Не о том с надеждой сладкой я мечтал, когда украдкой на войне, под кровлей шаткой, по дорогам, где пришлось, без отлучки от колес, в дождь, укрывшись плащ-палаткой, или с зубами, сняв перчатки, на ветру в лютой мороз заносил в свою тетрадку строки, жившие в разброс. Я мечтал о сущем чуде, чтоб от выдумки моей на войне живущим людям было, может быть, теплей, чтобы радостью нежданной у бойца согрелась грудь, как от той гармошки дранной, что случится где-нибудь, толку нет, что может статься у гармошки за душой весь запас
что на два танца разворот зато большой. И теперь, как смолкли пушки, предположим наугад, пусть нас где-нибудь в пивнушке вспомнит после третьей кружки с рукавом пустым солдат, пусть в какой-нибудь коптерке у кухонного крыльца скажут шутку. Эй, ты, Теркин, про какого-то бойца, пусть о Теркине, почтенный, скажет важно генерал, он-то скажет непременно, что медаль ему вручал, пусть читатель вероятный скажет с книжкою в руке, вот стихи. А все понятно, все на русском языке, я доволен был бы, право, и не гордый человек, ни на чью иную славу не сменю того вовек. Повесть памятной годины, эту книгу про бойца я и начал с середины и закончил без конца, с мыслью, может, дерзновенной посвятить любимый труд павшим памяти священной всем друзьям поры военной, всем сердцам, чей дорог суд. 1941-1945 года, время написания этого произведения Теркина, Твардовским.